Необходимо понять, а что нам, собственно, делать. Понимаете, мы э, как бы намеки даем, а вот мы так. сейчас испытания проведем. Мы регулярно э, видим, как Понимаете? у нас в очередной раз на очередное самую максимальную степень боеготовности ставятся стратегические ядерные силы, как будто они когда-то у нас не боеготовы. Да? Мы сейчас говорим об учениях с использованием тактического Смешно. ядерного оружия. Мы все пытаемся, как бы, кричать ядерное оружие, чтобы они от нас отстали. Но проблема в том, что мне кажется, что эта тактика, если вам угодно, докторской колбасы, она все-таки э, на Западе. В итоге приведет к тому, что они сначала вот. Это же работало с самого начала. Они сначала танки не передадим, перед, передали да. дальнобойную артиллерию, не передадим, передали, ракеты ну. не передадим, передали. Передадут они и Таурусы, и Атак МС, и все что угодно. И вопрос в том, как нам с этим поступать. И вот тут а, сложно, потому что наш ответ ответ ядерный. Его на докторскую колбасу Почему? не нарежут. Почему ядерный Потому что, что у понимаете, нас другого у, нас, ответа нет? у нас есть один козырь. Нам очень не нужно, чтобы а, войска НАТО или войска стран НАТО входили на территорию Украины. Довольно Прихватски звучат заявления, что а мы с ними будем, как с леопардами, с абрамсами, как будто Правильно. очень все хорошо. Это я сказал, и когда я говорю, я как Но, у Дмитрия Анатольевича, отливается все в границе. Так дело в том, что как будто как бы люди не гибнут. как будто. Зачем это, нам сбрасывать это этот козырь? Вы видите, у нас есть козырь. Зачем да. нам сбрасывать тогда этот козырь-то ядерный? Нет, Держите его, не его надо, как и здесь да, меч. Надо его держать, и вопрос вот как бы, ну хорошо, они они передадут аурусы, ну. и скорее всего войска НАТО там будут. И дальше-то что? Вот, Уничтожать вот, их? Да. Хорошо. Но, понимаете, вы так говорите уничтожать, как будто наши люди от этого не гибнут. Нет, как будто как бы это такая легкая Чем история. Больше... Я считаю, что сейчас совершается огромная ошибка. С 2012 по 2014 год я читал многочисленные записки о том, что украинцы воевать реально не могут. Сейчас я слышал из каждого утюга о том, что европейцы слабаки и... Придурки. Ну, и воевать они не могут. Вот это правда. Да. Где вы это и тем не менее, Пути, это не оправдалось один раз с храмами. это не оправдывается и сейчас. Если они... воевать за счет бесконечных волн мобилизации и бросать на фронт если, одноногих если говорить... и Да, Однорухих... там много, это особый разговор, я могу кое-что рассказать, но сейчас времени нет про них. Так вот, если исходить из того, что европейцы превратились в то, чем их представляют, то тогда, конечно, но это не так. Так вы сами нам рассказывали, что да, они превратились именно в Европу. Когда мы обсуждаем европейский менталитет, вы сами называете их теми словами, которыми вы их называете. Извините, я сейчас точно цитаты не вспомню, но там лесных слов было. нету. Да, я их называю этими словами. Но тем не менее надо понимать, что там идут определенные процессы, в том числе и агитационного политического. Это понятно, характера. это мы понимаем прекрасно. Вот. И э, там есть очень разные люди. И когда я говорю, скажем, о демократии и называю их таким образом, поскольку они поддерживают эту демократию, это один разговор. А когда речь идет о войне и когда речь идет об их безопасности, но сами-то они, это пока не, сами они пока не очень горят желанием идти свою демократию защищать. А вы знаете, а никто воевать. никогда не горит желанием. А то есть возможен вариант, когда да. они И, кстати, кстати говоря, немецкое правительство накануне Первой мировой войны тоже не горело желанием. Однако всі туди в'язалість, і потом німці жата вони завжди цим займалися. Коригування наслідків фізичного усунення якихось публічних елементів, які заважають і створюють проблеми для дискурсу, так це частина цієї програми, цієї роботи і ПСО та решти. Багато хто не розуміє зв'язку цих речей. Наприклад, дискурс, який в Україні виступає проти переговорного процесу, як такого, оскільки в них є свої міркування. Це правий дискус, переважно, але не лише він полягає в тому, що не можна переставати на. кабальні умови домовленостей, на ультиматуми, які Москва висуває. Потрібно зараз створити максимально комфортну ситуацію, щоб в Україні це не було визначальним тезисом у громадській думці. Тобто, якщо ви, наприклад, сильно тиснете на радикалів, умовно їх так назвемо. мене вже засудили у першій інстанції. Спливло вже кілька тижнів, а все не видають мотивувальну частину вироку моєму адвокатові. Дуже цікаво буде її почитати. Там три епізоди, здається, і три інтерв'ю, де я казав, що в Бучі був геноцид, убивали українців російські військові. За це мене й засудили. Так, я в цьому переліку, але мене охороняє французька поліція, і моя безпека в такому вигляді забезпечена. Не знаю, чи може до Франції дрон прилетіти, це мені невідомо. Але з точки зору безпеки, так, я в цьому списку, але в ньому багато людей, я не єдиний. Було б занадто самонадіяно вважати, що вони вибрали мене єдиною мішенью. Знову ж таки повторюю, вони не оцінюють ККД за ступенем значущості, наскільки людина впливає на російську аудиторію чи ні. Хоча в мене великий канал, мене в Росії все ж таки знають за багато років. Ні, це це все таки потрібна демонстрація. Навіть удар по будинку Пономарьова це також демонстрація для решти. Злякайтеся, вклякніть і не заважайте. Дайте нам робити, що ми хочемо. І взагалі з політичного поля щезніть. Так цей блекліст містить людей в Україні. В Україні це важче зробити, це можливо лише дистанційно на рівні дронів. Хоча замовні вбивство можливі також. Тут своя специфіка. Це питання до українських спецслужб, як вони з цим працюють. Певно, вони мають секрети щодо цього.